Здравствуйте! В нашем культурном городе живет немало творческих людей. Роман Варфоломеев – один из них. Работник «Севмаша» и вокалист выпустил новый альбом «Я так живу». Он приурочен к десятилетию творческой деятельности Романа в стенах дома «Корабела». Я так живу, мой грешен путь, но время спять не повернуть. Пока любовь в моей душе, я лучше всех живу. Это кавер-версия песни азербайджанского и российского певца Эмина, первая в альбоме Романа Варфоломеева. Всего в нем 16 известных хитов российской эстрады, в том числе песни Стаса Пьехи, Леонида Агутина, Владимира Преснякова. Эти песни мне подходят по тесситуре, по стилю, вот, по, значит, диапазону моих голосовых данных, то есть по этому принципу и по духу они также мне подходят. Альбом «Я так живу» приурочен к десятилетию творческой деятельности Романа в стенах дома «Корабела». А началась творческая жизнь вокалиста с конкурса «Народный артист Севмаша». Его пригласили петь в мужском камерном хоре, а позже в студии эстрадного вокала «Джем». Сейчас Роман Варфоломеев – лауреат международных фестивалей конкурсов «Таланты России-2014» и «Виват Петербург-2016». А в закулисной жизни Роман работает на «Севмаше», начальником бюро отдела труда и заработной платы. Это творческая деятельность в стенах Ленкома, она дает массу сил, позитивных эмоций, которые мне потом в дальнейшем помогают очень сильно именно на своей непосредственной деятельности, да, в отделе труда. То есть вот без творчества не было бы столько энергетики, сколько во мне сейчас есть. А как коллеги относятся к вашему творчеству? Коллеги относятся очень позитивно, они очень тепло приняли издание вот этого альбома, да, активно участвовали в презентации этого альбома. Сейчас Роман Варфоломеев записывает второй альбом кавер-версии известных песен. В диск войдут только иностранные композиции, например, Эроса Рамазотти и Энрике Иглесиаса. Главное, считает певец, не только понимать, о чем поешь, а прочувствовать песню и передать свои эмоции публике. Пусть зима будет снежной, а лето жарким. Любовь будет нежной, а солнце ярким. Побежите, тяните на запястье. Счастье, счастье, счастье.